Запись пошла. Вот смотрите, еще счастливое лицо. Все нормально, все хорошо. Покамись, да? Ой. Так, а как ее это поставить у вас? Вот это стекло. Типа. Намекаю, да. Типа. Это типа стекло. Так, надо что-то вниз. Так что у вас... Подожди, слушай, да как где будут дрова-то? Дрова вот здесь вот. А, вон оно что. Мы вообще... начертано сейчас. Сейчас-то нам по-хорошему. Все, пока гаси его, надо вставить эту. Кого? Стекло. Когда потом закрыть и посмотреть, будет ли у нас тяга там. Ну. А, это специальное стекло? Да. Покажи. Вот с желтым оттенком, видишь? Угу. Термостекло называется. 700 градусов держит. Понял. Сколько стоит такое стекло? Квадратный метр 22 тысячи. 22 тысячи? Почти как это, жилья метр, да? Так, с красной ручкой отвертки не видишь? Не, Вов, ты зря рано затеял. Надо... Нет, ну я снимаю твой процесс, как бы, что ну ты. это очень далеко, бежать надо за отверткой. Конечно, что говорить. Печь. Последние проверки, огнетушители готовы. Этот здесь, тот там, да? Да. Фу, еба. А зажигалки-то нету, Вова. Зажигалки нету. Тань, ну доставай уже. Пошел за зажигалкой. Давай за зажигалкой иди. Представляешь, что у Витька на душе сейчас? Он вот все забывает, потому что он вроде как не хочет. Внутренний голос ему говорит, не надо. Он ему говорит, не надо, зачем? Потом. Ты еще молодой. Ты еще молодой. Вот отсюда будет хорошо видно его стязание. Вообще моментально, вы видели? Это в доме, которое между брусом? Так давай ей разожгем. Ну давай, ага. Хрен чем потушим, горит как нефть, блядь. Витя улыбается еще такой. Печь эту строил самый лучший печник в городе Красноярске, да, Витя? По дешевке, за еду. Ну сам себе я строил, конечно. Ну можно сказать. Так, ну что, вот у нас тут. Таня, ну что, постоишь? С огнетушителем. Все нормально, не надо. Мы сейчас здесь повешаем. Так вот загнем. Чтобы у нас светило типа сюда. Вот это кирпичи свод держит. Поэтому их убирать нельзя пока. Так. Ну а вот эту, да, зажгем? Да, давай. И посмотрим, пойдет ли вообще хоть дым-то хоть не сюда повалит, а туда. О, пошел туда, куда надо. Я даже отсюда вижу, что огонь туда пошел. Тут пока не туда. Набивай больше, значит. Тащи бензин, да? Все, уже не горит. Есть тяга у вас. Я вижу, что есть тяга. Да. Есть тяга. Разжигай костер. Так, ладно, что ложился. Больше-то, что ты, конечно, будешь каждый... Надо посмотреть, что там. Да не, Вить, вот я отсюда вижу, что прямо языки пламени тащат. Вот, Таня, глянь вот отсюда.
вот отсюда. Что прямо огонь затягивает туда. Что ты будешь делать? Не, тяга вроде есть, да? Да, так-то бы еще бы не мешало трубу посмотреть, как она там. Ой, кстати, Тань, глянь, пожалуйста, а? Да не, как она тебе, Таня, глянет туда? Она, Тань, Не, я думал, ну снаружи. снаружи это из-за дома. О, а что-то все потухло. Ну, сгорела газета, потому что. А, газета сгорела. Там дым прям хороший такой из трубы. А, ну что? Где кирпич-то? Можно в дырочку смотреть у вас. Ты имеешь в виду вот здесь? Ну, горит вроде. Что, прям валит дым? Да. Получилось. Повезло. Правда тянет. Тянет? Тянет немножко, ага. Прямо видно даже. Я не собирался быть на эту камин, кстати. А у тебя эта печка без функции готовки на ней, да? Да, Тань. Ну, размер такой, что можно туда ставить типа рамку какую-нибудь. Ну и шашлыки, по крайней мере, спокойно, я думаю. Правильно? Ну и в итоге твои впечатления? Ну, Вова, тут сейчас мы... Это пока прямой ход. А сейчас перекроем прямой ход и посмотрим, что будет. А когда будем перекрывать прямой? Надо, чтобы немножко разгорелось. Как бы сейчас она вот так вот не сложилась. Ну, все в порядке. Видишь, сюда все равно. Ну, это надо тягу перекрывать. То есть зоренько. Все, вот сейчас вот я выкладываю на центр во вас. Угу. Прямо на колосник. Сейчас они просто горят. Без колосника. А вот сейчас я на колосник прямо кладу. На колосник это из-под чего тяга идет? Да, да, да. Решеточка такая, да? Да. И перекрываешь, да? Прямой ход. Правильно, да, я Сейчас понял? немножко прогорит, чуть-чуть. Ну и эту пластмассовую херню тоже туда. Пока горит. Слушайте, ну тяга есть. Не хочешь посмотреть? Ну, тут неудобно. Значит, все получилось? Нет, Таня, я же говорю, надо сейчас мы еще эту запустим. Сейчас она идет просто вот прямая труба и все. А в печи делаются вот так вот, здесь все в колодцах, вот так вот, чтобы дым проходил и все прогревал. И сейчас мы То перекроем и есть у тебя там посмотрим. тоже колодцы? Да. То есть у меня 7 колодцев здесь. Вот если быть конкретно, с печи забирает. Вот здесь пошел вот так вот, здесь я вниз, здесь я вверх, и вот сюда переходит, туда. Ну и там также.
И пошел, и уже на выброс. Окно заплатил. Ну что, пробую перекрывать у вас. Вов, не мог бы ты перекрыть, чтобы я посмотрел, какой будет эффект, а? Давай. Вот ту задвижку нижнюю, потихоньку. Потихонечку. А потихоньку это в смысле? Недалеко? Не надо пинком, просто задвигай и все потихонечку. Задвигай. Ага. Всю вообще в итоге-то? Задвигай, да. Пока упрется она Да. куда? Ну вот она уперлась, все. Видишь, что? Она в итоге уперлась у меня. Так, вот это вот наша временная труба, которая выходит на улицу. Ну, тяга вроде есть. То есть, ну, блядь, дым-то херачит. Ну, Вов, вытащи, пожалуйста, ее опять, а. Чик и дым прикрутился, да? Так, ну вообще надо, говорят, чтобы она прогрелась у вас. Ну да, наверняка, потому что на даче у меня, у родителей тоже, пока они газетами не прогреют печь, бесполезно там, что бы то ни было, перекрывать. Там так, дым просто так идет в дом, что... Пойду потрогаю, там что там у вас. Опа, она. Что? Ух ты, Вовас, а это-то вообще накалена, блядь. Труба? Ага. Труба прямо крепко разогрелась. О. Ну, будем считать, что благополучно прошли испытания. Ну, пока, да, пока горит вроде. Все, пошла запись. Сделал рамочку. Сварил все. Под стекло 4 Сам варил? миллиметра, да. Сам варил? Ну, конечно. Под стекло 4 миллиметра. Закрывашечку сделал. Все, она будет открываться. Вот сюда вставил простое стекло от окна. От простого оконного стекла. За 150 рублей вырезал для примерки. Ну и, соответственно, примерил все дело, решил запустить на этом стекле, попробовать. И что характерно, 4 раза пролезл этот номер. Но грел, правда, не сильно. Грел буквально, четверть топки. Угу. На пятый раз разогрел побольше. И вот результат. Вдребезги вообще лопнуло прям и развалилось вот в куски. А, это ты собрал его. Да. А я думаю, где оно, куда оно все свалилось. Вот валяется еще. То есть, за 150 рублей я не огорчился сильно. Угу. Вот, конечно, если бы взорвалось за 6 косарей, блядь, это было бы... Ну, наверное, за 6 тысяч оно бы и не взорвалось. Надежда на это есть, да, что за 6 тысяч оно не... Ну, следующая по ценовой категории, это за 500 рублей закаленное стекло такого же размера. Вот думаю взять, попробовать и его. Но брать надо, конечно... Брать надо, чтобы можно было чугун плавить в этой печке. Вот такое. За 6 тысяч, который, да. Так, ну все, пойдем туда. Покажешь трубу. Ну, вот это стекло стоит, видишь, которое... Не, ну так оно какое-то и несколько. Оно 1500, да, ты говорил, стоит? Дверца, да, почти 2 косаря она стоит. Со Но стеклом. Это дешево. Вова. Такого размера в Леруа по 3 косаря. Угу. Все, пойдем. Так, трубу. Трубу. Вот здесь мы уже вцементировали колено. Это колено называется? Ну, наверное, обзовем коленом его, не знаю, что там ногой. Короче, вот это колодец последний, из него выходит труба. Решили вывести
в бок. Поэтому трубу загнули вот сюда. Вот эту трубу 3500 Вова, да? Отдал. Вот, ну там коробочка и вот сюда. Ну, правда, металл, вот эта 5, там, по-моему, 3. Ну, должно долго вроде держаться. Ну и вот с этой трубой с гофры диаметром 160, но выход диаметр 150. Поэтому будем считать, что это диаметр 150. Правильно, газофон? Потому как, ну ладно, пока так считаю. С этой трубой тянет, идет. Когда дверца закрыта, ни дыминки, ни пердинки. Все нормально. Когда будет нормальная труба, будем выводить. Также, наверное, спилим вот этот брус, вот балку перекрытия. И выведем, наверное, Вова. Вот я так прикидывал, смотри, сейчас возьму уровень. И вот если брать по уровню, вот если, да, трубу вести, то где-то аж вот, смотри, да, вот, соответственно, она идет туда. И, ну, наверное, придется половину вот этого вырезать. И весь верхний. Ставишь, ну, переход, который там теплоизолированный, там, еще из Минват из какой-нибудь или с какого-нибудь еще теплоизолятора. И, короче, пойдет туда. Еще полметра за дом и вверх. Хорошо, а печь у нас будет вот примерно там. А, вторая печь, да? Вторая печь ставится где-то вот примерно, здесь. Вот получается вот так вот, да. Вот здесь. Чтобы максимально туда вывести, чтобы максимально. Перепад был, чтобы две дверцы были примерно, ну, поближе. Чтобы да. От нее труба куда пойдет? Также, вот смотри, труба я прикинул, что где-то будет выходить вот здесь, вот, ну, в краешек. Подойдет к этой и пойдет так же. Ниже. Не-не-не, Вова, сбоку. Ниже, потому что, смотри, уровень пола примерно вот здесь вот, да. И труба будет где-то вот здесь вот. Если ниже, то тогда уже, ну, близко к ней. Ну, да. Получается. А так, когда, ну, даже полки, если сделать, да, ну, вот, я так прикинул, что полки, наверное, ну, по всем стенам пойдут, да. Ты даже на полок садишься, ты до нее не достаешь. То есть они будут рядом, и они будут под потолком. Да, да, они будут вот примерно вот так вот. То есть, грубо говоря, тут нужно будет теплоизолировать еще и потолок, и стену. Потому что нагреваться будет вообще нормально. Да. И на потолок будет хорошо идти температура. Это если трубу у вас оставить открытую. А если трубу не оставлять открытую, как-то ее закрыть, ну или второй контур сделать, я уже что только не передумал там. Уже думал, вот, ну, то есть вокруг трубы, которая идет дым, да, вокруг нее сделать кожух вокруг. Здесь какой-то, ну, типа вентилятор от какого-нибудь компьютера. А наверх, вот из этого кожуха, который вокруг, ого, вокруг кожух идет, да? А здесь раструб и выход наверх. Ну, как будто... Типа печка просто. Тихо! Вот и видео, сука, сняли, Вова, блядь! 5000 просмотров сразу, сука! Ударился? Блядь, немножко. Потянем, блядь. Ладно. Продолжаем. Сейчас. Сука. Ударился, блядь. Конечно, смеяться плохо, но ты так... Сломал вроде, блядь, так. Погнул чуть-чуть, блядь. Ну и все, наверное, что еще, блядь. Да, ну 2 трубы, да, смотри, видишь? Ну, объемно получается, Вова, ну а что делать? Блядь. Наверх, ну, Вовас, мы уже говорили на эту тему. Во-первых, труба посреди комнаты. А во-вторых, крышу пробивать. Обязательно. Закапает, загниет. Блядь, и еще что-нибудь там. Все, пойдем. Райский уголок на окраине города Красноярска. Почему на окраине того? Ну, наверное, правильно это сказать, на окраине Красноярска, раз уж что-то в черте города, центр города. Вот палаточка такая, Витька. Населенный район города. Да, слушай. Антураж серенький, не очень, наверное, видим. Мы снимаем в HD качестве, поэтому все просто идеально. Расскажи, что ты делаешь для потомков. Для того, чтобы отделать дом снаружи, нужно фронтон, вот осталось сделать фронтоны. Весь дом шлифанутый, выкрашенный.
Надо осталось фронтоны, чтобы были красивенькие. Задний фронтон у нас не просматриваем. Это тот же самый цвет, что и весь дом? Нет. Немножко другой, да? Совершенно другой. Это из тех цветов, которые ты подбирал. Такая наверное. краска была, всю намешал и все, потому что задний фронтон он никому не видно, поэтому пофиг какая краска. Короче, вот этот фронтон имитации бруса и под цвет дома покрасим. А вот это выложим для того, чтобы сэкономить вот этой доской, ну елочкой, да, чик-чик-чик там, чтобы стекала водичка. Короче, по цене получается, я сейчас скажу у вас, дешевле, знаешь, на сколько? Короче, имитации бруса сделать что-то в районе, короче, там имитации что-то тысячи на 3 на 4 дешевле, если вот этой вот доской сделать. Исключительно заднюю стенку? Да, только? исключительно заднюю стенку, ну потому как она невидимая, она... То есть 1000 на 3 на 4 дешевле, да. То есть не 3500, да? Ну, а давай 500 давай всего. 3, в смысле? То есть так бы 3500 обошлось, а на Нет, 3000 на 3000 дешевле. А, ну понял. То есть, так, допустим, 7. О, слушай, у тебя это... 3,5. А, вот это так. печь, а я подумал. Ну все, я понял. Ну, короче, почти в 2 раза дешевле. Да, в 2 раза дешевле. Я просто подумал, это сейф, а это печка. Сейф такой хороший, советский был бы. Это с учетом того, что... Что, животное живет у тебя какое-нибудь? Животные убежали, все. Моя совесть перед ними чиста. Я их кормил, поил, обувал, одевал, они убежали, и черт с ними. Детей их пристроил. Что будешь делать с этой кучей опилок? Сожгу ее нахуй. Сожгешь, да? Опилки, говорят, вообще шикарно. Я, кстати, у вас думаю, почему это? Каких-нибудь пичек не придумают на опилках. Шнеком подавай, ну, допустим, в печь. Слушай, а по-моему, есть такие печки? Вова, ну опилок на опилках нету реально. Я что-то не слышал. То есть, ну да не, Вова, ты что-то путаешь. Именно на опилках нету. Может быть, они что, постоянно за неконтролем? Не, ну я не исключаю, что я могу путать, но, по-моему, я что-то подобное слышал. Вова, на пилетах на каких-нибудь, да, там. Ну что они такое? Никак не. Вот, ребята сняли крышу. А ты до конца докрась этот, ты его понесешь, и мы потом зайдем, ты там расскажешь. Слушай, а если бы, вот, например, то видео, которое хитовое, где ты упал, здорово так. А если бы оно, вот, например, набрало... Совершенно неинтересно. Там нету ни экшена никакого там. Нет, ну я просто хотел поинтересоваться. Вот просто, ну, представляешь, вот мы, например, снимаем с тобой какое-нибудь видео, да, и оно становится... Ну, знаешь, вот есть видео, которых очень много просмотров набирают, там, вот, там 8 миллионов, например, да? Ну, и, то есть, оно вот прям... Ты бы претендовал бы на него как-нибудь? Ну-ка. На гонорар бы ты претендовал? Ну, то есть, ты прикинь, вот я, например, за то бы видео получил бы там, ну, скажем так, 30 тысяч долларов. Там, мне кажется, блядь, половину-то ты мне 100 пудов отдал бы. Сам. Не, половину бы... Не, сам бы не отдал не половину. Отдал бы? Не, сам бы меньше бы отдал. Нет, ты че, конечно, душил бы тебе, нифига себе. Тут я, значит, ноги себе переломал, а деньги ты, значит, поимел. Ну, ты вообще молодец. Давай, бери. Подожди, у вас, то есть, если, допустим, я там что-то как-то удачно падаю, ты за эту видюху получаешь 30-ку денег, ты даже, типа, считаешь, нужно поделиться? Ну, немножко бы я бы дал тебе, конечно. Так, а немножко это сколько? С 30-ки зеленки? Ага, да, с 30-ки. Ну, 9 тысяч бы дал. Не, ну тут уже рублей. 9. А, все понятно. Я что-то так... Ну, пойдем. Не, да я бы больше дал, конечно. Ты же знаешь, Самое что я главное не сделать, жадный. Влад. Че, ну. Давай начнем сначала по очереди. Начнем с печи, если ты... Печи, да, я тебе хотел показать же. Самый главный печь. Давай. Мне можно же здесь стоять? Да, наверное. Я могу прямо приближать, то есть ты показывай рукой, куда конкретно. А, то есть вон она что. Она в швеллере. Сейчас я подожди. Короче, ну это не все. У вас самое главное, я ее зачистил, видишь, всю. Ну, для того, чтобы для укладки приготовил. Угу. Все почистил. Короче, здесь вот приварил 3 крепежа. Вот за этот, за уголок. Угу. С той стороны просверлил 3 дыры и стянул все вот это дело. Угу. У вас, ну реально, даже визуально видно стало, скажем, что она, ну, практически ушло. Я не стал уже, ну, до талого давить. Потому что, ну, как-то так, ссыкотно. Короче, сдавил.
где-то вылазила она сантиметра на 2 в общей сложности, да? Сейчас, ну, 5 миллиметров, если осталось. То есть вот этой выпуклости. Ну, ты вот как бы показывай вот здесь, вот, чтобы было понятно, показывай пальцем. Вот здесь, ну, пузо вот здесь вот было. Пузо вот Вот здесь здесь было. вот пузо было, да, выросло. Из-за того, что свод неправильно печник сраный сложил. Печника как звать сразу, чтобы люди понимали, что с этим человеком? Печника Ну, гнида поганая звать. а как, ну, Вася, Петя? Он же Вова, он не печник, поэтому даже он он не не печник. достоин нашего внимания. Ну ладно, хорошо, хер с ним. Короче, вот это все подстянул, ну и она реально сошлась. И закрепил еще вот Ну этим. хорошо, ладно, и этим теперь вот эта струбцина всегда будет здесь? Да, у вас. Я ее, ну смотри, я ее вот уже придумал. Облагорожу какую-нибудь ковочку. А, ну то есть вот она и полочка. Не, Вовас, это будет как бы поясок такой, знаешь, ну просто поясок такой, аккуратный, из ковки поясок. Незаметненький такой, все красиво, потому что тут же еще камень, он буквально будет торчать вот на столечко, из-за камня. То есть ерунда. А полка будет вот здесь, вот на этой высоте. Ну то есть, в принципе, вот все здесь, это... смотри, вот здесь брусками, вот так вот пущу. Ага. Здесь прям бруски, ну свяжу вот это все дело. И здесь Да. Потому что я где-то подсмотрел, где-то в инете, видел такую штуку, но там, правда, в рустиканском стиле было. Тут я тебе уже рассказывал, деревья были. Ну, Да, я помню это. Небольшие стволы деревьев. Мы еще с тобой рассказывали, что Да, это надо одну четверть дерева выпилить. Да. И вот здесь стволы. Ну я подумал, что с деревом, мы же с тобой уже разговаривали, с деревом вообще проблематично, правильно? Как вот его порешать? Поэтому я здесь бруски какие-нибудь аккуратненькие, так еще тоже, ну, наверное, прошерну немножко, выберу их, ну, покрашу красиво, и здесь брусочки поставлю, и к ним прикреплю полочку такую, я уже даже присмотрел, короче, Вова, продаются прям реально стволы деревьев, ну, здоровые, спиленные, допустим, где-то, ну, миллиметров по 80, наверное, толщиной, да, вот так вдоль распилено, метр косарь стоит, представляешь? То есть метр вот этой штуки, ну, где-то шириной, Ну, наверное, половина? какая половина? Половина дерева? Нет, половина дерева, просто вот все круглого дерево? стола доска вырезана. Из круглого стола Ну. вырезана просто доска. А, И вот эта доска метр стоит 1000 рублей, представляешь? ух ты, дорого. Ну, потому что, Вова, А она- какое у неё- дерево? Листвяк? Листвяк, по-моему. Это именно вот для художественных поделок. Кто берет, ну вот занимается вот этой всей фигней. И Вова, мне интересно, по бокам у нее же эти сучки, вот это все А осталось. сколько метров нужно сюда? Ну смотри. Прикидывал? Ну я вообще думал на стол. Унесли. Я вообще думал штуку на стол, ну и если ее тоже, Вова, ну дорого, блядь, прикинь. Хотя, ну смотри, здесь 1,5, да? Больше надо где-то десяток 10, наверное, выпустить, наверное, правильно? Это 1,70 м, наверное, 1,60 м что-нибудь. Ну хотя 1,5 метра пополам я пильнул. В натуре так, наверное, сделаю. Чик. И сюда вторую еще так же, да? Ну, чтобы здесь тоже полочка была. И нормально, короче, блядь. Я, правда, еще не испытывал у вас. После того, как я ее стянул. Не испытывал. Ну, надеюсь, что, опять же, год простояла в таком положении, то, наверное, с этой... Слушай, ну у тебя здесь Подтяжка, огнеопасно наверное, сейчас так вообще. Что? Огнеопасно так. Че, наверх пойдем? Ну, что там делать? Ну, пойдем посмотрим. Немножко. Ну, мы же снимаем. Ну да, точно. Нам же нужно снять. Ты залазь, а потом я. Подожди, по ситуации-то получается, что я рассказываю, что я тут сам все строю, блин, а тут бах, и два, блин, это, помощника, да? оказались. Да ладно. Вообще схема левая. Ну, получается левая, да, схема. Горячий шар, да, Витя? Да. Видишь, что такая. Вот. Ну, у тебя тут, в принципе, ничего не изменилось. Как не посмотри, полы-то, Вов. Полы, точно. Посмотри, я тебе говорю. Полы. Все, под морилку, под лак и все. Угу. Самый натуральный паркет английский, так ведь? А это самое... Юра ругаться будет, если ковролин бросит на него. Юра? Угу. Он же, помнишь, был очень категорически против, чтобы ковролин сюда бросал. Ты про Авиа говоришь? Да. Вова, я тебе сейчас скажу, тут он был, Ави. Как он давай ребятам рассказывать, как строить надо. Он же самый опытный строитель. Юрка-то. Зачем Вована позвал? Или как там? Как это было-то? Зачем Вована дернул там, да? Или как? Да. С ним была история, ребята, расскажу потом. Прямо интересная. Хороший парень, не ответственный. Жень, помощь не требуется? Нет. Ну, слава богу. Вот самая ответственная, кстати, работа у вас. Ты что, кстати, что-то не прокомментировали? Ну потом? да, давай. Короче, Короб, да, вот это? Немножко, не короб, а балка вот эта вот. Немножко подпросел у нас этот потолочек. Ага. Чуть-чуть. Проем большой, и мы решили его подпоясать вот этой вот балочкой.
Здесь вот столбик поставим. Там, где будет стена, да? Да, вот здесь стенка будет, здесь столбик, и будет это все дело поддерживать. И от него еще у Косина пойдет что-нибудь. Ну, да куда-нибудь там. До сюда, ну, чтобы все это держалось. Ну и крыша как бы будет уже опираться на что-то. А у вас полы прямо, ну реально, когда это все сделать красиво. Да, красиво. Да нет, она уже понятно, что это будет красиво. А вот эта вот щель, это в том месте, здесь будет стена, да? Стена А просто что-то такая широкая стена будет? Нормальная будет стена, не переживай. 50. Из бруса? 10 сантиметров. Нет, из металла, да, Жень? Металлический, обшиваться там. Посмотрим. Чем хочешь, тем обшивай. Ну, слушай, смотри, солнце скоро сядет. Пойдем. Пойдем. Ну, здесь вот видишь, вот проем облагородился. Тут смотри. Но я обратил внимание, что под трубу вырезано. Ага. Ну, то есть здесь такая, ну, здесь, правда, ну, типа тумбочка какая-то встанет. И будет зато тепло. Оттуда херачить сюда. Дружбу завели. А у ребят свой инструмент? У ребят свой инструмент? А, да, мы свой. Вот так вот я вчера выхожу и бах туда носом. Это вот уже ты столько заготовил. А сколько в итоге надо? Это с этого. То, что здесь пиломатериал лежал. Не, я имею в виду вот этих вот покрасил. Да. Надо еще столько. Да? То есть тебе еще много. Потому что там же, видишь, там же с перекрытием идет, одна на другую находит, и когда елочкой кладешь. Я так думаю, сантиметр 2 сделаем. Это ерунда, 2 сантиметра. Ты посадками не занимался еще? Не, еще главное. Нравится мне это еще. Уже не занимался. Уже не занимался, да? Посадки. Вас надо будет с этой камеры приехать, когда это зацветет все. Ты же помнишь? Ну, это Мишкина камера. Если он нам даст, то приедем, заснимем. Почему нет? Зацветет, ты же помнишь, красотища. Прям вот здесь вообще все белое, и вот этих домов, вот этой быдлятины не видно. Она даже вот и сейчас, смотри, как дерево такое желтенькое, видишь, опилочки, видишь, какие желтенькие. А, ну да, ярко. Видишь? А на дом наведи. И оно в хорошем... Пойдем сбоку посмотрим, Вова. Дом? Ты имеешь в виду брус? Ну и брус, и крышу. О, это крыша разобрана, да? Да. Так, подожди, чтобы не наступить. Слушай, хорошие такие гвоздики у тебя торчат. Нормальные такие, ага. Это чтобы... Угу. Вот, Смотри, короче, как. сняли крышу. Смотри, цвет красивый у домика, да? Угу. Короче, сняли эту, как ее называют, металлочерепицу для того, чтобы поменять пленку. Потому как изначально пленку поставили не ту, положили. И погнала конденсат. Для того, чтобы конденсата не было, должна быть не пленка, а мембрана. Вот сейчас будут менять. Вот это уже еще то, Нет, что... это старое, то, да. что... Ждут погоды, Вова. Они разобрали уже неделю назад, и все, погоды нету. Ну, чтобы пленку-то снять, надо же, ну, день хотя бы делов. А если дождь, не дай бог, пойдет, это все замочит там. И все это там. То есть сейчас их задача по-быстрому вот это все сделать, да? Ну а дождь сегодня, хочешь сказать, здесь не было дождя? Был. Так, а я тебе говорю, на неделю так стоит уже. Ага, уже неделю стоит. Да. То есть она подготовлена для того, чтобы вот срывай пленку, клади новую и обратно черепицу накидывай. А пленку не решает снять, потому что в любой момент будет снова херакать. Ты будешь красить доску, да, следующую? Все, я тогда выключаю запись. Вот так вот. Прекрасный майский вечер на Гайдашовке. 2 мая, между прочим. 2 мая.
2016 года. Слышу звуки труда из дома достаются. Сейчас посмотрим на нашего работягу. А? Живые есть? О. Джамшут. Насяльника! Насяльника да сырак привез. Работа полный бизнес. Зарплата, да? Зарплата на приехала на мана. Ну как, слушай, как здорово-то у тебя тут. Фу, Вова, бля. Надо сделать сегодня. Наконец-то, блядь. Сколько? Это уже, веришь, нет, чуть ли не 2 недели, блядь. Шлифуешь? Только шлифую, Вова, блядь. Пускай там, что бы там жена моя не говорила, там, в 3 часа просыпает. 4 приехал и до часу ночи, блядь. Вова, веришь? Полчаса, если там за все время потуплю. А что тебе осталось шлифануть? Вот, это благо, что здесь. Да что ты не заходишь? Сняешь? Нет, я. Аккуратнее, кстати, Вова. Тут пыль-то прямо липнет, блядь, ни к чему не прикасается. Ага. Сразу зашкварился. Вот сейчас все зачистил уже. Значит, ну прошел грубой, там мелкой. И вот сейчас фасочки. А, то есть сейчас фасочки ты уже снимаешь, да? Я не снимаю. Шлифуешь. Чищу фасочки. Ага. Чистишь фасочки. Ну, вот этой машиночкой. А, да ты ту стену еще не шлифовал. А я не буду. Зачем ее? Там же будет вагонка. А, там вагонка. Ну, там же Это тебе осталось вот этот вот, да, вот да, здесь вот этот эти бачок, фасочки. да. Вот Нет, эти фаски, фасочки. потом еще, ну разочек я этой самой мелкой еще пробегусь. Еще самая мелкая. Ага, вверх брусья. Нет, это здесь будет тоже закрываться. М. А, и наверху же еще балка. Ёп, я забыл про нее, блядь. Балка-то у вас, помнишь, которая наверху-то? Ну. Ее еще надо. Слышь, ну вот эти прям, смотри, тоже зачистил. Прям вот такие аккуратненькие оставлю. Ну потом, когда покрасится, все будет видно. Кто где сразу. То хвалюсь, как покрасишь. Ни хера тут что повылазило, да? Угу. Че, печь? Ну, нормально. Ничего, не печь, ничего. Ничего не делал? Я ничего не делал. Пока это. Сколько, Вери, это подожди, ну уже полтора, да, не 10 вот, чисто вот. Шлифовка. Шлифовка. Ну, что, нормально, так Ну, зато... вроде это херня, понимаешь, делов-то вот, что тут, ну сколько тут, 6 на 2,5 это сколько, 15 квадратов? Не, ну видишь, ты вышлифовываешь, он у тебя сейчас 50 уже квадратов. хорошо осел, ну ты сейчас 50 его... квадратов у вас, ну делов. Ну. Подожди, а что сел? Ну нет, я к тому, что дома сел, ты сейчас его шлифанешь и покрасишь его изнутри. Он у тебя уже будет, какая у него хорошая готовность будет? Уже вообще прямо Стены, хорошо. да, по идее, то есть вроде отделки не надо, аккуратно у вас. Да не, я не полезу туда, тут прям, ну сильно она Сильно. экстремальная, ну, лезть Она не экстремально надо. грязная. Она Грязная, ну. Слушай, ну погодка, да? Погодка. Ну, в общем, здесь я все заснял. Хватит пока. Ну что, не обрушилась твоя конструкция? Пока нет. Ты решил и здесь, да, 2? А? И здесь решил 2. Ну. А что не симметрично? Вот такая конструкция у нас из 2 домкаратов. Поджимать будем еще? Нижний. Нет, доставишь. Сука. Ну страшно у вас. Это ж балка. О, ты снимаешь? Несущая балка, да, я уже снимаю. Несущая балка. Я еще стою. Сук, на котором рублю, под привстал. Ну что, вроде все держится. Ладно, хули мозги. У меня же очки есть. Техника безопасности.
Вот и все. Блять, вообще ничего не произошло у вас. Не оправдала ваши надежды. Извините, блядь, дорогие зрители, ничего не получилось. ЧП не произошло, да. Мы надеялись на сломанные ноги, блядь. Не, мы надеялись на то, что ты потом вниз падаешь. И то, что складывается дом. Флешку я снял. Меня должно быть видно. А то меня совсем нет в твоих видео, Витя. Сейчас я вам покажу, как Витя работает. Как Витя осваивает новую специальность. Какая у тебя специальность освоена при строительстве дачи? Ну, наверное, Витя, где-то 5-я, да? Столяра освоил. Строителя, монтажника освоил. Лакокрасочными изделиями кто занимается? Ну, в общем, тоже, да, какая-то специальность. Освоил, землероя освоил, инженер септика. Слушай, ну много, да? Много освоил, Витя, специальностей. Что? Инженер-гидротехник, наверное. Инженер-гидротехник освоил. Да, септик, который копал. Сейчас вот новая Витина специальность. Это печник. Вот эту печь ложил Вите профессиональный печник. А вот вторую печь, которая камин, ложил Вите профессиональный печник. А вторую печь Витя решил ложить сам, потому что денег на профессионального печника нет. А печь нужно делать. Скоро кончится лето. И придется самостоятельно. Уже придется топить дом. Поэтому делает Витя печь. Здесь грязно. Я как знал, обулся. Правильно. Вот что сделано было за сегодня Виктором. Положена стена. Вот такая. Вот здесь сделаны отвесы, по которым выкладывается вертикально выкладывается стена. Здесь вот тоже есть такой отвес. Вот так вот все это выглядит. Здесь вот вообще очень сложное инженерное изобретение. Трубы из нержавейки. Одна идет из печи в парилку, вторая идет из камина. Вот сам хозяин дачи. Сейчас я еще сниму твой патент на свет. Выглядит очень красиво. Ты не представляешь, как красиво выглядит на камере, кстати. Вот иди сюда. Ну, я тебе не могу подойти. Ты подходи. Смотри, как красиво. Видал? Красиво. Нормально. Потолок выглядит красиво. Что поставить? Желтый светофильтр. Ну, пленочку желтую. А. Тогда она будет вообще желтая. Ну да, да. Вот смотри, вот от твоей люстры, смотри, как свет. Красиво желтенький. А этот он все-таки белее. А, ты имеешь в виду желтый светофильтр поставить на лампочки? Да, просто на лампочки пленку накинуть. Ну. Да, вот такой. Видите, такая вот у него работенка сегодня. В чем, объясни сложность выполнения работы? Давай я с той стороны зайду. Я даже у вас не знаю, что сложно. Ну вот для тебя самое сложное что? Ну, вас, ты же знаешь, что охота, чтобы оно прямо ровненько все было. А изначально швы не стал делать большие. И теперь места для регулировки вообще нет. Это цельный кирпич, да? Да. Причем, судя по тому, какой он ровненький, он прям какой-то качественный, Хороший, да, кирпич? Да, у вас этот кирпич. Почем такой 16 кирпич? рублей. Штука. Обычный строительный по 8, по 16. С дырками которые. Да. Да почему с дырками? С дырками это облицовочный. Ну, это облицовочный с дырками? Ну, если мы... А простой, знаешь, есть? Все, понял, Рожесть, да. Понял, он просто абразивнее такой. Ну, такой, да. Не такой ровный, да. Да, у него нет, ну, блядь. А это специально для печей кирпич? Не знаю. Продавцы все кричат, мой кирпич это вот самый единственный, который специально. А скажи еще вот такой вопрос. А со стороны
Вот у тебя печь стоит, да? Ты упаковал ее тогда, чтобы ничего не заморалось. А со стороны печи у тебя будет камнем обложено? Да, конечно. Ну, представляешь, как это делать? А может быть тогда нет смысла ловить микроны? При... Вова, скорее всего нету, да, смысла. Я так думаю, что да, действительно это... Никакого смысла так вот ловить микроны. Не, ну то есть, может быть, ловить 2-3 миллиметра имеет смысл. Ну просто я так понимаю, что ты тут прям чуть ли не микроны ловишь, прям, да? Понимаешь, вот здесь вот вылезло на 2 миллиметра, и мне прямо сердце кровью выливается. Хотя это полная чушь, я это осознаю у вас головой. Потому что несмотря на твою идеально выложенную стену, у тебя каждый камень будет совершенно выпирать. Да, и, ну, это, может быть, прям нет смысла. Нет смысла, ну вот пока вот так. Хочу, чтобы, Ну, понятно. То есть ты... начну, а потом, знаешь, буду себя ругать. Ёпарас, ты зачем так сделал? Помнишь же, вот, тебя вспоминаю до сих пор. Говорил же, надо подумать. А ты говорил, Славик не очкует, я 100 раз так делал. Вот и видишь сразу. А так лишних 3 часа подумал бы и не выпилили бы эту. Пойдем нашим 2 зрителям. Посмотрим, про что ты говоришь, покажем. Про что ты говоришь. Вот, выпилили паз. Оказалось, что его не надо выпиливать. Вот здесь, вот в этом брусе. Если бы мы подумали, еще бы сутки взяли на размышления, то, конечно, этого паза не было бы. Да. Наружо. Всего лишь сутки у вас. Да, всего лишь сутки. Мы поторопились всего лишь на сутки. Да. Мы поторопились всего лишь на сутки. Не, ну вообще нормально идет. Если ты за сегодняшний день выложил, вот, если как ты сказал, что где мокро, то есть вот. Здесь вот идет сухо, несколько кирпичей. Вот раз. Вот так вот. Вот так вот, да? Ага. Ну, опять же, что, нормально? С учетом того, что ты начал, наверное, часа 1,5 назад работать только, да? Ну нет, не 1,5, часа в 4, наверное, начал. Часа в 4, сейчас 9 часов, 5 часов работаешь уже? Да. Ну, нормально. По рядочку, час рядок. А нормальному каменщику у вас это все, ну, не знаю, 3 часа. Не, ну, ты же знаешь, по какому методу в основном работают каменщики. Им надо, чтобы один кирпичи подавал, а второй раствор месил, правильно? А ты делаешь все это самостоятельно и один. Поэтому отсюда и потери во времени, да и что ты это самое. Я уже камень хочу положить. Ну положишь ты камень. Сколько градусов сейчас у нас? 17 градусов. 17? Да. А что, тебя расстраивает? Да. Должно быть больше? Да. Как красиво тут у тебя, а? Смотри. Прямо шикарное небо, красивый вид такой сниму сейчас. О, здорово, Витя. Сегодня шикарное видео получится. Да, без вариантов. Красивое небо. Я вот даже вот это небо сейчас вот так оставлю. И вот это небо мы выложим на заставку твоего сегодняшнего видео. Вот здесь фонарь так у тебя горит красиво. Красиво. Смотри. Ты смотри в фотоаппарат. Ты не... да, неплохо. Красиво? Неплохо, ага. Потому что фотоаппарат немножко по-другому показывает, нежели есть на самом деле. Вот этот фотоаппарат мы с Таней брали в Таиланд, когда поехали. И мы когда прилетели, я пойду на 2-й этаж. Смогу ли я? Блин, там совсем темно. Нет, не полезу. Да, дело не в спорте. Залезть-то я смогу, там темно, не видно ничего. Залезть я ведь и смогу туда. А если смогу? Скажу, что ты можешь. Не мотивирует меня твое признание. Я знаю, что Ну что, хорошо, здорово все. Так вот, я тебе не дорассказал. Мы приехали в Таиланд, уже стемнело, пока мы шли до моря. А я же, моря ни разу не видел, это было впервые. И мы снимали, как я потрогаю море. Ну и вообще, как бы, поездку нашу мы максимально много старались снимать. Так вот, было темно, Витя, были сумерки. Представляешь, сняли все на этот фотоаппарат.
а потом смотрели по видео. Вот здесь вот твою беседку не видно. А потом посмотрели по видео, и такое ощущение, как будто снимали днем. Да, а снимали реально в сумерках. Вот сейчас вот если на улицу выйдешь, то прям темно уже. А фотоаппарат показывает, ну хотя фотоаппарат тоже показывает. Но небо красиво прям, красивое небо. Небо так красиво, закат. Ну вот и все, уважаемые телезрители. Мы показали освоенную Виктором новую специальность. Потом, когда ты все запишешь нормально, вот, от начала и до конца, вот, это будет, наверное, красиво. Ты имеешь в виду от начала и до конца? Что? Я вот, что-то сейчас представил, что когда-то... Ладно, сейчас. 3 слов связать. Готов. Ты уже снимаешь? Да, ты мне расскажи о том, что ты сделал по плитке, по камешкам. Где-то фасочки, ты вот рассказывал про фасочки, где именно? Вот так вот давай я возьму для примера. Давай. Вот смотри, чтобы было видно разницу, да, допустим. Вот здесь вот он камень я обработал, и вот он родной камень, да? Видишь, рваный край, острый угол, смотрится не очень, не камильфо. Я на наждаке снимаю вот эту фасочку, закругляю ее и обрабатываю торец вот этой вот. Ну понял, чтобы камушек. Ну правда, конечно, это все замажется этим. Замазка. Ну да, межшовная эта расшивочка не будет видно, ну не важно. То есть вот с этой фаской смотрится гораздо лучше, чем просто вот такой вот необработанный камень. Сейчас буду клеить, надо раствор развести. То есть, Влас, я, если честно, сам не ожидал, ну, как мне понравилось. То есть я, думаю, сейчас попробую, сделаю. И прямо сделал, и доволен, что не поленился, блядь, попробовал. Потому что прям, совсем другой вид, согласись. А это вот заготовки, из которых ты подбираешь, да? Ну, подходящие. Ну, что-то подбираю, пытаюсь. Замес ты там где будешь мести? Прям на земле, да? Почему? Нет? У тебя здесь, здесь, кстати, светло можно снимать. Давай замес снимем. Да, вот он у меня график. По технологии надо в воду у вас лить, сыпать этот. Ну вообще так до хера делов так. А ты повешал трубку, да? Сейчас с Таней разговаривал. Ага. То есть она, не будет тебе перезванивать. Не, она не должна потому что если она сейчас мне позвонит, я доведу ее, понимаешь? Поэтому она считает нужным... На паузу да, встать. Сейчас на паузу, а потом уже, 7 бед, 1 ответ, знаешь. Все равно будет люлей получать. Поэтому... Да, то есть сейчас все равно в любом случае не решить, и пинок в пах будет с разбега, да, Да. От того, что сейчас произойдет какой-то диалог по телефону, Ну, то есть и мне он, кстати, не нужен этот звонок, понимаешь, потому что я знаю, что я буду психовать и нервничать, поэтому никакого смысла в нем нет. Поэтому, когда она приедет домой со своих блядок... Брызга не будет? Нет, не будет. Мало. Такой приятный желтый свет, кстати, вполне. И